Ну вот мы можем завести, проверить. Ну что, друзья, всем привет, рад вас всех снова видеть. Сегодня будет у нас регулировка клапанов полностью, что я сделал уже в новом тракторе, в новом проекте. Какие нюансы я увидел, что не увидел. И также хотел забежать наперед, отец переболел. Начали вчера уже мы делать самосвальный прицеп для работы в новый сезон обязательно, потому что у меня все было готово, осталось установить гидроцилиндры, друзья, как вы знаете. Отец переболел, я думал, сегодня закончим, и сегодня еще и дождь пошел очень сильный. Ну вот так как-то выглядит. Все это в новой серии будет, ребята, как мы поднимали его, что мы делали, потому что сейчас же нету гидравлики, как говорится. Купил быстро съемы я на гидравлику, на прицеп именно. И как я сделал, почему я поставил цилиндр определенный, вот, чтобы не увеличивать гидробачок. Вот, как-то так. А теперь мы пойдем к моему новому проекту. Сейчас вы увидите, как он работает, просто после максимальной регулировки, расскажу вкратце. Вот. Также расскажу об настройке клапанов, у кого такие трактора. Ну, может, кому-то не открою, но полезным оно будет по-любому. Так что, как-то так, погнали. Ну что, ребят, что было сделано? Получается, разобрал форсунки, все почистил, завез к знакомым на стенд, проверили все. Более-менее две, говорит, так себе, ну, работают должны все равно хорошо. И одна вообще идеальная, говорит, как, ну, просто идеал, реально. Но две, говорит, так. Вот, что было дальше? Не нравилось мне, как он работал. Залез я в ТНВД, ребята. Просто сам решил отрегулировать ТНВД. Не раннее зажигание, нет, ребята. А именно моменты впрыска каждого цилиндра. И, честно сказать, не жалею ни капельки, что сюда залез. Сейчас я вам заведу, вы просто посмотрите, как он работает. Это как бензиновая машина. Обычно трехцилиндровые двигатели, знаете, как, ребята, работают? Трын, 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 трын. Вот так вот. У меня, я посмотрел в нормы, я влажу. Максимально написано, что холостой ход должен держаться до 850 оборотов. У меня норма 790 сейчас на данном тракторе, как бы действительно идеально. Про ТНВД. Короче, не нравилось, как мне работал, поставил форсунки. Все равно не нравилось, как работал. Потом нашел косяк, это не только у меня, это у многих ребят в ютубе есть этот косяк. Я его устранил, сейчас покажу, расскажу, что за он. Видите, шланг обратки, ребята, идет, да? И вот он, чтобы вы понимали, обратка приходила на подачу. Вот эта подача пошла на ТНВД насос. И вы представляете, когда тут помпа давит, она давила в обратку и в ТНВД. Из-за этого было избыточное давление, просто колоссальное давление было. Исправил, сделал, нашел реально мануал, как это должно быть по заводу. Это не только, ребята, это у многих, в Украине, у многих, ребята, проверьте сразу этот шланг. Он должен идти на обратку ТНВД, друзья. Вот сюда должен приходить на обратку ТНВД. Вот. Это исправил. Все, вроде уже получше работает. Думал, вообще будет идеально работать. Поставил глушитель, друзья. И тут услышал я маленький стучок. Неприятный стук. Думал, форсунки. Мне форсунки после проверки сказали идеальны. Я думаю, ну блин, может все-таки форсунки. Взял, перекинул, форсунки пробовал. Нет, вернул. Мои форсунки действительно просто лучше, намного лучше. Но мои после стенда, настроек, ребята, и чистки, как говорится. Потом, думаю, полезу сегодня клапана. И вот мы поднимем тему клапанов. Но если вам интересно, сейчас я заведу. И вы просто послушайте, как он сейчас работает. Просто. И для сравнения я выгнал вот трактор, просто его можно настроить тоже. И вот про ТНВД, ребята, начало момент прыска, видите, такие 3 секции. Их обычно ребята пломбируют, чтобы люди после настройки никогда сюда не влазили, вот эти 3 секции. Теперь давайте мы заведем его. Я думаю, будет многим интересно, как он работает. Ну, просто, друзья, смотрите, насколько он ровненько. Ну, конечно, еще это сыграли и клапана, расскажу потом. Хоть распыл на форсунках, действительно, ребят, хороший. Я даже сам проверял. Ну, реально хороший.
Сейчас газанем. Даже прикол, что я заметил, друзья. Когда я настроил свой трактор, у меня обороты выше намного, чем на вот этом тракторе. Не знаю почему, но это прикол какой-то. Вот. Ну и отрегулировал клапана, конечно же. Сейчас я покажу вам, как я это делал. Смотрите, друзья. А теперь я расскажу, как я это делал, как настраивал вообще. Но выставил клапана идеально. Посмотрел много кто как настраивает клапана, друзья. Решил опять своим методом по компрессии. Можно выкрутить форсунки, смотреть, когда распыл форсунка дала, прокрутить примерно. Сейчас я вам покажу все, возьму ключик свой. 30-я голова вроде бы там. Ничего тяжелого нету. Обычно в данном двигателе пронумерованы все цилиндры. Вон там, видите, может вы не увидите, там он ниже 3, потом 2 и тут 1. Как определить впуск? Выпуск, да, клапана. Смотрим, вот это у нас впуск. Смотрим, друзья, вот этот палец стоит ровно. Вот он пересекается сюда. И все, это у нас впуск. И пошли. Это пуск, это впуск. И там дальше крайний впуск. Это выпуски, все. Выпуски соответствуют с той стороны под этот, как говорится, выход. Вот, что, как дальше я настраивал. Настраивать действительно вообще легко. Чтоб мало не завести вдруг, когда выставил клапана идеально, повысилась просто компрессия, реально тяжелее стало крутить. До этого было намного легче крутить. Смотрим, что происходит. Видите, начала камера сгорания набирать. Вот пошел впуск. Это первый у нас цилиндр отсюда, друзья. Крутим. Нам главное, ребята, впуск контролировать. Все. Я, видите, топливный насос сейчас отключил, да, ну как бы выключил, чтобы не подавал топливо. Но когда есть подача, в момент закрывания впуска происходит впрыск. Просто впрыск, друзья, происходит, и это слышно отчетливо. Все, ребят, видите, когда только он закрылся, проверяем. Видите, они свободны, эти все зажаты. Вот и вы должны два, чтобы были реально свободны. Поехали дальше. Следующий мы настраиваем второй. Видите, выпуск происходит. Это взорвалось, уходит. Поехали дальше. Нам надо, чтобы впуск вжался. Вот у нас впуск. И отжался. Полноценно. Вот он вжимается. Потом, когда будет закрываться, будет происходить прыск. Только трун. Просто компрессия поднялась, как отрегулировал клапана. Все. Впуск. Чуть-чуть еще передавили, эти пускай дожимаются. И так дальше. И так просто каждый цилиндр. Ничего тяжелого вообще нету в регулировке реально, но результат колоссальный. Действительно, я еще раз говорю. Давайте заведем. Я его даже, друзья, еще не прогрел нормально, чтобы он поработал хотя бы минут 15. Еще, может быть, даже завоздушно что-то. Ну, вроде все поразвоздушивал. Ну, вот мы можем завести, проверить. Работает хорошо, мне как бы нравится, вообще, не знаю, ну, действительно хорошо. Все, ждем прогрева и посмотрим, как он работает. И дальше расскажу, что буду делать. Хотел еще сказать, что есть минимальный какой-то неприятный металлический стук, который мне действительно не нравится. Идет звук от первого цилиндра.
Буду что делать? Сейчас постараюсь найти компрессометр. Хочу померить компрессию во всех котлах на всякий случай. Так говорю, вроде ТНВД, но все настолько отрегулировал, что просто, ну, как часы должно работать, действительно, я говорю, как есть. Потом посмотрю вклад, если уже после компрессометра все в идеале будет, реально вся компрессия. Ну, тогда разберу поддон, погляжу вкладыши. Но звук присутствует, действительно. Ну, может, вы его не услышите, потому что, вроде говорю, настроен настолько идеально двигатель, что заводится с полоборота вообще. Вот здесь его не слышно, но когда мы заходим за радиатор, его отчетливо слышно. И вот пока, ребята, я не пойму, что это за звук, грубо говоря, я не успокоюсь, потому что мотор должен шептать. Вот. По тяге реально как будто провал есть. Хоть работает он реально лучше, чем этот. Но этот тянет, будь здорово. У этого как будто провал. И вот надо померить компрессию, я буду видеть дальше, что делать, друзья. Как-то так. Глушим. И сейчас многие друзья скажут, вот, продали тебе такой двигатель, трактор. Ребята, я это знал, из-за этого мне он достался очень дешево. Я из-за этого я вам говорю, что мне очень дешево достался. Мне сразу сказали, что в моторе присутствует стучок. Никто не может разобраться. Перебрали здесь просто все. Вообще все, что могло быть. Поставили новый ТНВД. Поставили уже все форсунки, там, грубо говоря, говорит, меняли их штук 30, я их все равно завез на стенд. Поставили новые якобы вкладыши, но это я все равно все буду проверять. Поставили новые вкладыши, потом поршневая новая, кольца новые. Вот, но гильзы не меняли. Вот, гильзы не было замены, как я так понял. Все новое, но стук не исчез. Я хотел вам сказать, ребята, не гадайте, не пишите, что там какой-то шкив, ну, быстрее всего. Я это все проверил до мелочей, эти моторы реально разбираю, я понимаю это. Я вам скажу так, что подозрение у меня такое. Либо это с блоком косяк, уже с блоком, либо это с гильзой косяк, либо это все-таки вкладыши будут. Но чтобы это все, грубо говоря, лишний раз не разбирать 30 раз, проще всего померить компрессию, понять, где она уходит, где не уходит, на каком цилиндре что. А потом уже лезть в поддон и смотреть эти вкладыши. Ну, посмотрим. Брательник мой говорит, что лучше. Говорит, этот компрессометр стоит чуть ли не $100 сюда, который нужен, ребята. Он как МТЗ на таких вилках. Вот, и быстрее все говорит, давай, все-таки мы поднимем, наверное, поддон снимем, будем видеть. И, говорит, что и голову будем снимать, и будем смотреть, что с ним не так. Хоть у меня подозрение, что тут может быть косяк с блоком. Потому что вы сами, ребят, слышали, он работает как часы, как часики. Но провал мощности у него есть. Вот и все. Так что всех был рад видеть, всех с наступающим праздником, хороших вам праздников, семейных, благополучных, и также с наступающим Новым годом. Еще, ребят, видео будут до Нового года, но все равно хочу пожелать многих заранее успехов, добра и тепла. Так что всем пока!